Я вернулась домой позже обычного, электричка задержалась, да и в магазине пришлось постоять в очереди. День был серый, сырой, ноябрьский, и единственное, о чем я мечтала, снять пальто, надеть теплые носки и залезть с книгой под плед. В прихожей я машинально посмотрела вниз, туда, где обычно стояли мои сапоги. И замерла, их не было, те самые сапоги, из мягкой черной кожи, с аккуратным каблуком, купленные в Милане прошлой весной. Я копила на них почти год, отказывая себе во многом. Для меня это была не просто обувь, это было ощущение праздника, свободы, напоминание о той редкой поездке, где я чувствовала себя живой и счастливой. Я подумала, что, может, убрала их в шкаф. Открыла, нет, сердце неприятно кольнуло. В квартире было шумно, на кухне громко смеялись, звенела посуда, кто-то говорил по телефону. Я прошла туда и увидела свекровь, сидящую за столом, и заловку Лену, которая вертелась перед зеркалом в коридоре. На ее ногах были мои сапоги. У меня перехватило дыхание, это мои сапоги. Лена повернулась, оглядела себя с довольной улыбкой и пожала плечами, красивые, правда. «Мам, они просто шикарные». Свекровь, не поднимая глаз от чашки, спокойно сказала, а что такого? «Мой сын купил, я и подарила». Слова упали, как камень. Не крик, не скандал, именно это спокойствие добило сильнее всего. «Простите, я почувствовала, как внутри все сжимается, их купила я. На свои деньги». Свекровь наконец посмотрела на меня. В ее взгляде не было ни смущения, ни сомнений, ну не надо начинать. «Ты же замужем, в семье все общее, сын деньги в дом приносит, значит, все его». Я посмотрела на мужа, он стоял у окна, делая вид, что очень занят телефоном. Даже не повернулся. «Это подарок мне», — тихо сказала я сама их выбирала. «Они мне дороги». «Ой, да ладно», — отмахнулась Лена, «у тебя еще купишь. А мне как раз не в чем ходить». Я вдруг вспомнила, как в тот день в Милане стояла перед витриной, сомневалась, почти ушла, а потом решилась. Как звонила мужу, радостно рассказывала, а он буркнул, ну купи, раз так хочешь. «Не подарок, не забота, мое решение, сними сапоги», — сказала я, неожиданно для самой себя. В комнате повисла тишина, свекровь резко поставила чашку на стол. «Ты что себе позволяешь? Это моя дочь, я ей подарила, вы не имели права», — голос дрожал, но я продолжала, «это мои вещи. Верните». Муж наконец повернулся, «Ну зачем ты так?» — устало сказал он, «из-за сапог скандал». «Не из-за сапог», — ответила я, «из-за отношения». Свекровь фыркнула, сапоги ей дороже семьи. Вот и вся твоя сущность. Я почувствовала, как к горлу подступают слезы, но позволить им выйти, значит проиграть. Я посмотрела на Лену, она уже не улыбалась, но и снимать обувь не спешила. «Я жду», — сказала я. «Мама», — неуверенно протянула она. «Ничего не снимай», — отрезала свекровь, «пойдем, Лена. Нам тут не рады». Они ушли, громко хлопнув дверью. В квартире стало оглушительно тихо. Муж раздраженно вздохнул, «Ты довольна». Теперь мама обиделась. Я медленно сняла пальто, «А ты? Ты доволен?» — спросила я, «Ты вообще понял, что произошло?» Он пожал плечами, «Это просто вещи». Я посмотрела на него и вдруг ясно увидела, для него просто вещи, просто слова, просто мама. А для меня постоянное ощущение, что меня стирают, как лишнюю деталь. Ночью я не спала, в голове крутились годы брака, как мои вещи, случайно, отдавались, как мое мнение не учитывалось, как любое мое возмущение называли истерикой. Эти сапоги стали последней каплей. Утром я встала раньше всех, собрала документы и позвонила подруге. «Можно я поживу у тебя?» – спросила я, немного. Через 2 дня муж написал, «Мама сказала, ты должна извиниться». Я не ответила. Через неделю Лена выложила фото в моих сапогах с подписью «Подарок от мамы». Я смотрела на экран и чувствовала странное спокойствие. Пусть я подала на развод не из-за сапог, а из-за того, что в той семье мне не оставили даже права на свое, иногда, чтобы вернуть себя,
Нужно потерять что-то материальное, или кого-то, сапоги остались у заловки, а я, наконец-то у себя.